Так, снова всем привет. Сегодня у нас такая распаковочка сигнализации. Сигнализация с датчиком движения. Очень простенькая, дешевая. Ну, она как бы только только звук издает. То есть никуда не передает никакие оповещения. То есть только вы слышите звук сигнализации. Хочу поставить ее у меня под домом гараж. Думаю, в принципе, в отзывах почитал, все пишут, что звук очень хороший, сильный, то есть должно быть слышно. Вот. Ну что, в принципе, все рассказал, распаковываем. Пришла быстро, пришла где-то она мне за недельки, за две. Такая вот упаковка. То есть не в пупырках, ничего, она просто вот запакована простым скотчем. Вот. Вот такая. Принесли, кстати, под двери. Вот такая вот упаковочка. Ну, в принципе, коробка не замята, чтоб сильно. Вот здесь вот чуть-чуть есть. Все, так вроде бы все целое. Ну, что мы видим? Звук 105 дБ. В принципе, это много. Вот. Все на английском. 8 метров. Действует. Так, идут здесь, да, два пульта управления. Вот видите, нарисовано, как ее ставить. Угол обзора, что ли, 105. Непонятно, то ли это децибел, то ли это угол обзора. Вот 2 метра. Ну, вот видите, ну, в общем, понятно. Так, ладно, распаковываю. Ага, вот еще крепление идет. Да, и 4 батарейки сюда. Кстати, батарейки пригодились, те, что я покупал для мышки. Поставим сейчас их сюда. В предыдущих видео, может, кто видел там. Я покупал. Так. Ну сам вот видите, датчик сам в пупырке датчик и отдельно два пульта. Кстати, пульты должны идти с батарейками уже. И просто вон раскручиваются. Ну, сейчас попробуем проверить. Пульта 2. Сама сигнализация и крепление. Ну, вылазь давай. Ну, кстати, он такой, я думал, он меньше будет. Думал, что будет поменьше. Ну, крепление и сам датчик. Да, он такой массивненький. Скажу вам. Вот там видно датчик внутри. Не видно сильно на этот. Так, кстати, да, еще можно, вот видите, 6 вольт от этого, господи, от блока питания. Но блок питания с проводом не идет. Ну, вообще у меня совсем другие планы, как я его буду подключать. Потом, если получится, покажу. Так, ну что, попробуем батареечки вставить и проверить его. Сейчас батареечки, одну секунду. Батарейки новые, так что все должно у нас получиться. Встает он на сигнализацию в течение 30 секунд. Тоже в отзывах я читал. Так. Интересное кино. Ну что? Ого. Слушайте, так пикнуло. Кошмар какой. Уши, что ли, закрыть? Понимаю, должна красная загореться. О. По идее, сейчас должно срабатывать.
Ребята, он орет, это просто это просто жесть. Ну еще раз. Так. Ну, не 30 секунд, я думаю, но... Так, встал. И вот, типа, я такой, хоп тут. Вот, сработало, видите? Это будет пищать. Очень сильно орет. А, кстати, хотел еще второй пульт проверить. Давайте еще раз. Так, в общем, работает оба пульта. Вот видите? Да. Блин, ну пищит кошмарно. Вот так вот вставляется крепление сюда. Вот, то есть можно выставить его в любом положении. Кстати, удобненькое такое крепление. Вот. Ну все, в принципе, все проверили, все работает. Простенько, конечно, выглядит. И пульты эти простенько выглядят. Ну, работает. В принципе, мне он нужен как пугач. То есть. И звук очень хороший. Я думаю, что будет слышно. По крайней мере, далеко слышно будет. Ну все. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Всем пока.